приключения доброго трактора по имени Феликс. Прогулка красной машинки к морю. А знаете, друзья, продолжала свой рассказ Лия. Вот вы, мальчики. И ты, Феликс, когда-нибудь путешествовали к морю? Разбитая красная машинка продолжила делиться с друзьями интересными историями из своей прежней жизни. Одним солнечным утром моя любимая хозяйка предложила мне: «Лия, может, поедем к морю? Давай возьмем друзей». И большой, веселой компанией поедем на побережье. Конечно, я согласилась, я раньше не была на море. Я думала, что море – это как речка, только большая, но на самом деле, так просто море не опишешь. И море волною навстречу рванется, да как заискрится, да как засмеется. Я брошусь в объятия зеленой волне. Ах, море, ты тоже скучала по мне. Но когда мы приехали на морской берег, небо было темное и мрачное. Страшные тучи неслись над морем. Все отдыхающие уезжали, а мы остались. Я подняла крышу, прилетела страшная буря, но в салоне было тепло и сухо. Мы слушали музыку и наслаждались тем, как же нам хорошо вдвоем. А когда буря прошла, стало солнечно. Моя хозяйка купалась и загорала, а я отдыхала в тени большого дерева. Море, оно волшебное чудо. Мальчики Саня и Ваня запрыгали от радости. Феликс, повези и нас к морю. Мы тоже хотим приключений. Ребята, к морю нужно ехать летом. Сейчас осень. Там уже холодно. Вот наступит лето, и все вместе поедем. Ответил мудрый трактор. Мы подождем лето. Обрадовались дети обещанию Феликса.